Привет, ребята, и сегодня будет еще один ролик, я знаю, я выпустил один ролик, но он набрал 3 просмотра. Как я ожидаю, что постоянно ты набираешь много просмотров, тогда значит, в этот день ты наберешь мало просмотров. Давайте зайдем. Машины, которые надо вернуть.
Я делаю обзор на все тачки из контейнеров. Я все делаю для вас. Самый интересный контент вот тут. На этом канале про кардрим самый интересный контент. Смотрите, отпишу. Только по аватару непонятно. Простите, но пока что я не знаю, как делать красивые аватары. Итак, аватары на видео, да, например, наверху. Коллекция машин. Ну, эта машина очень быстрая. Я реально говорю. Но очень быстрая. Там, да, шаг 8 написано. Рядом есть и фиолетовая такая штука. Там 1026, это мой еще да? А тут 1154. Они вообще такие. Давайте сюда. Сейчас я ее прокачаю на максимум. Еще на тесте была тут. Так, проверим. Где он... там звук теста. Который сейчас там. Это тачка. Реально. Тачка. Просто для... Кроме этих двух. Это тачка хуже. 401. Давайте будем фармить алмазы в этом видео. Я точно сказал. Давайте, да, закончим на этом видео. Не
Где... Просто... Ой, только они просто, ну, донатная, это тоже, по-моему, Ади. Тут просто марки не показывают, потому что марк, чтобы поставить марку, надо барки. Вот, друга, слышал? И тут... Еще они не настоящие имена. Там нельзя там поставить там реально Теслы, что это. Не какой-то... Вы знаете, где какой-то тачка хочу, да? Эта тачка, по-моему. Смотрите, как она выглядит. Это трактор вообще. Вот это моя мечта, только на нее очень сложно. Долго, да. И что, мам, почему разработчик? Сделать дешевле, да. Делать самые дорогие. Я еле коплю 2000. Новые колеса. Я сделаю, наверное, что. Смотрите, давайте я вам покажу по-братски. Слушайте, да. Смотрите, вот эта тачка, которая 349, да. Но если выше, там она 400, как 10. Смотрите, она... Короче, да, вот она... Вот она дешевле, то есть дороже, чем эта тачка на 400, да, просто алмазов, 400 алмазов. Вы скажете, и чё? А то, что она идет 240 километров в час. 235, то есть. А та идет 344. Какой этот разраб хороший мальчик. Да эта тачка, вы знаете, хуже, вы знаете, какой тачки. Ну, например, что скажем. Вот этой тачки за 20 тысяч монет, которую очень легко получить. Разраб издевается над нами, блин. Смотрите, на что творит. По-моему.